Тебе, взрывчик, мой друг подписчик, с тобой я, Факер Жека. Это у нас реакция на трек Тони Раут и Гарри Топор Сирен. Давайте начнем. Так. Переключаемся и начинаем. Красно-синие огни на крышах авто. Что тут случилось, не видел никто. Красно-синие огни на крышах авто. И всем похую на закон. Сирены не дают уснуть. Тут каждый сам выбирал свой путь. Сирены режут тишину. И еще одного не найдут. Народ, пока что мне нравится. Это, как я понимаю, припевчик. И он качает. Я знаю, что вот я уже опоздал с этим треком, с треком Топора, еще одним, на который будет тоже реакция. И на их будущую совместку с Иваном Рейсом, я надеюсь, я успею, типа, сниму ее вовремя. Так что давайте продолжим пока смотреть. Услышим. Парни, all black, гони, процент, за ним, кэшбэк, ракет, дерьма, ночи, деньгам, привет, тюрьма, мальчик, съебал. Много братков попали в СИЗО. 228, сука! Копа прям до морды в пол. Не барыжил говном, Бог уберет. Аллилуйя, Боже! Благодарен за то, что взял микрофон. Парни на крестах, но не Иисус. Тебе пизда, но уже висок. Мы приглашаем на рандеву. Они марафонцы ведь уже бегут. Улица вместо отца. Ай, наши глаза как квазар. Ай, будем стоять до конца. Ай, мы не вернемся назад. Ай, юго-запад ветеранов на районе праздник. Алкоголиков смешались, это синий-красный. Разнесем как ураганом в этом диком танце. За нами не угнаться, сзади синий-красный. Красно-синие огни на крышах авто. Что тут случилось, не видел никто. Красно-синие огни на крышах авто. И всем похую на закон. Сирены не дают уснуть. Тут каждый сам выбирал свой путь. Сирены режут тишину. И еще одного не найдут. Сумерки воняют как айкос. Блин, парт от Раута, он прям зашел. Типа это, да, это новый Раут, ну, в сравнении с злой его там частью, когда он раньше, ну, типа, делал злую музыку. Вот сейчас, вот именно этот трек мне зашел. До этого он ведь выпускал Хобби и Block Kids, но эти два трека мне особо не зашли. Потом он выпустил мини-альбом с Ультрамарином. Да, с Ультрамарином он выпустил, короче, мини-альбом. И этот мини-альбом мне прям понравился. Там из самых запомнившихся мне треков это Коленка, Латинка и Карамелька. Они вот вообще вот качали меня долгое время. Типа с момента релиза я их временами послушаю до сих пор. Потому что, ну, прикольные треки. И вот сейчас парт у него тоже прикольный вышел. Надо слушать теперь Топора. Курва, ебем ты майку. Твои кумиру старели как вайбер. Либо в итоге провалились как хайкард. Мальчик хочет черный Мазерати. В наше время он может просто стримить, а не воровать как батя. Этот мальчик без старших, но он даже залетал на Ургант. Хоть у него нету лейбла, он self-made. Его парни 60 на курве. Мальчик хочет больше ресторанов. Он рядом всегда со своей семьей, как эмигрант из Ганы. Эта малышка хочет дирит, хочет трахнуть папу. Он ее юность, он ее клипы, он ее версус батл. Эта малышка видит деньги в сторис инстаграма. Она хочет зеленый бимер в платье Феррагама. Я мог бы писать как раньше, но я не могу жить прошлым. Я смог стать хорошим сыном, видимо, не буду хорошим. Успел повидать полмира, но не сменил район, где красно-синие огни на крышах авто. Красно-синие огни на крышах авто. Что тут случилось, не видел никто. Красно-синие огни на крышах авто. И всем похую на закон.
Сирены, сирены, сирены не дают уснуть. Тут каждый сам выбирал свой путь. Сирены, сирены, сирены режут тишину. И еще одного не найдут. Капец. Даже парт от топора мне зашел. Ну, типа, из-за того, что Раут какое-то время мазал в свое время, ну, там, типа, с тем же самым Хобби и Блокетсом. Ну, Блокетс мне как бы... Ну, я их послушиваю тоже редко, но окей, хрен с ним. У Топора вышло так же, как с его альбомом, который уже вышел, ну, год назад. И, типа, тот альбом мне понравился, и вот этот сейчас парт от него, он тоже прикольный. Вот эта часть, она вот, типа... Я почему-то вспомнил то ли Репейник, у него трек был, и Хулиган, я он его вспомнил. Почему-то вот просто так вот бегал, если вслушиваться, то я это вспомнил. Ну, а там еще по мелочи его вот синглы, которые там выходят раз в 3 месяца, что ли. Ну, как-то так это редко выпускать. Ну, для музыканта даже это относительно часто, то, что он выпускает синглы. И, типа, это прикольно. И надо будет сейчас еще снять тогда его соло вроде трек, который вот у него еще есть. Надо это сделать. Так что, народ, ждите еще один видос. Мне трек зашел. Спасибо вам за просмотр. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на этот канал, на вот этот вот Цингейл. Еще подписывайтесь на Фракер Жеку, на творчество Фракера и на еще один канал, который пока что еще вообще нулевый. Ну просто подпишитесь, будет приятно.